Свежий морской бриз доносил до нас тошнотворные запахи портового района. Оголтелые крики осточертевших чаек оглашали округу, раздражая сующих по узким улицам горожан. В тесной давке было не продохнуть. Люд ругался, бранился, наступал друг другу на ноги и толкался. Все это было сдублено смердением заморских специй, гнилой рыбы, конского пота и немытых попрошаек, облепивших базарную площадь. Но нам не было дела до этой суеты. Нас было двое, я и моя тень, а больше никого и не осталось. Я расчесал грязь на щеке и горько плюнул с крыши портовой конторы, на которой мы с тенью сидели с самого утра. В который раз так мы приходили на новое место, ожидая новых возможностей, новых свершений и достижений. Техноград, столица славного Конкордата, гостеприимно впустил нас в свои владения, и мы с радостью откликнулись на его приглашение. А как иначе? Столько неощипанных купцов на улицах, столько золота и богатств только и ждут, чтобы мы их украли. Нет, здесь определенно будет лучше, чем в прошлом месте. Долгие скитания научили нас тенью не вешать нас перед лицом бед и невзгод. Мы, мать их, оптимисты. Так благородные ключат друг друга, когда не знают, как еще друг к другу подлизаться. Да и пес с ним, пусть подлизываются. И тем временем залезем к ним в карманы. Блеяние козы и стоявшей по соседству овчарни прервало поток моих мыслей, и улыбка моя вдруг померкла. Я вспомнил родные места. Вот дерьмо, расчувствовался опять. Мне будет не хватать родной деревни, уже не хватает. Тоска по ней всегда живет в моем сердце. Вы спросите, зачем же было покидать те края? А я таки отвечу вам, там ничего не осталось, и никого. Только прогоревшие руины и крики давно почивших призраков. Нас только двое, кто помнит о тех временах. Я да моя тень. И вот, сидя на этой хлипкой крыше, я любуюсь стольным городом Техноградом и понимаю, что все снова начинается с чистого листа, как всегда. Большущее спасибо всем, кто решил досмотреть видео до конца. Если тебе понравилось, не забудь поставить лайк и подписаться.